что-то там шлепнулось. <реклама> здравствуйте, дорогие друзья, да, да, наконец-то я, да, Пушкин опять в <реклама> прекращается детский садик, что ты <реклама> Господи, Винчи забился Итак, ребята, мы будем начинать, да? Э, у нас в студии опять-таки присутствуют эксперты, да? Мы прятались. Менял и место действия, время. но он как собаки опять приходит домой, да? О, и при, поэтому встречайте, да, наш первый эксперт, э, историк Иннокентий. Пожалуйста. Слушай, а ты был юристом с Ты квалифицированный человек, да? Только ты на цей раз, хорошо, да? Следующий наш эксперт Егор Иисус Аханько. Пожалуйста. Ну, как говорится, кому как не ему судить, правильно? Друзья, прежде чем объявить нашего следующего эксперта, у нас есть маленькая рубрика, называется Шмяки бумы года. И поэтому внимание на экран, пожалуйста. Сейчас, сейчас, сейчас. уже все, нет, мне не быть <связать> <связать> И поэтому вот это посмотрели, да, и следующий наш эксперт, человек не понаслышке знакомый с хореографией, да, чтобы вы думали, встречайте жирный слоя, пожалуйста. наши гости, по обычаю звезды. Как вы помните, в прошлый раз Тарантино не приехал, эти ребята здесь, и поэтому встречайте группа Maroon 5. Сам посмотрю, интересно все-таки. Uh, <laughs> uh, <подождите>. Эм, <laughs> Стоп, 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 стоп. А, наверное, так надо, да? Ну, Открыться и красивенько, да. <laughs> Я Танцевать не Ребята, ж ну такие? Ну хоть я подумаю да? что-то What's <laughs> the знакомые лица, ну да ладно. Ребята, спасибо, подтанцовочка может быть свободна, да? Олег Владимирович, вас попрошу остаться. Олег <стан sketches> <Алик с explored> Владимирович, вы не сразу так не разогнаться, подтолкнете? Вот мы все показали, а потом скажут, что гараж от КПК проталкивает, да? Этим, да? Итак, Олег Владимирович, мечту свою... Леш, что ты просто так сидишь? сними ними э, эти самые ролички, цятские мои, да? Давай. Итак. Итак, Олежка, согласен, дорогие. Итак, Олег Владимирович, мечту свою лилею вы показали на этой сцене 9 замечательных выступлений. да? словцу о каждом, да, вот первый у нас был фэр, вот передача как согласен, прекрасно. Изумительно, дальше у нас был ОФ, Кабары, вот да, свадьба безупречна, дальше у нас был Юрфа, вот так вам да? Насправді вот да, согласен, идеально. Ну и наконец-то АПК. Вы не ждите подволк. Ну. Взагалі-то 12 стільців, цікава інтерпретація, продовження такої чудової теми. Цікаво. Так, це не б було, Так да? Ну ладно, про остальних уже не будемо, що про них говорити. Да? А як же це про остальних не будемо? Чекайте, чудові виступи були у всіх факультетів чудових. Олег Владимирович, ну що? Якщо це конфлікт, да, позовемо представителя з юридического факультету, да? встрічаємось. Ну, що... коше, що ти трогаєш? Ну, краще думали, що прийде вова Пушлін, да? Ну, прислали, кого не жалко. Іли, наверное, це все-таки тому, що ти чорний, да? Женя, скажи, пожалуйста, вот вы показали прекрасное выступление супергерои. Да, да. Так, ну, как тебе? Я Примара. Все мы прекрасно помним, кого ты играла. Хорошая роль, молодец. А где само выступление? Я Примара. Да что шо, ж за лады, господи. Да не ты, сядь, спасибо. Ой. Женя, давай продолжим. Да, все мы помним тот злостный комментарий, который вам оставил фейк Приватбанка, да, на странице обсуждения. И мы нашли этого человека. Странно, да, вот впервые не Приватбанк ищет людей, а мы ищем человека с Приватбанка, да. И в этом нам помогло, и поэтому встречайте. ну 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 Мы оказали вам услугу. Как парень жил сырой, да, молодец. И придет время, мы придем за услугой к вам. Ну ладно, а хватит тырычца с известных фильмов. Это, кстати, всех касается, да? Ти хоч знаєш, що тобі за це буде? Що? Я знаю, що мені за це буде? Я на юрбаті учусь! а мені нічого не буде! Олег Володимирович, він мене провоцирує! Ой, а хто тебе провоцирує? Селюк! ведущий из АПК. <плодает> все! Нет, ну да что ты? О, о, и вот тут по пассажиру. Худышка. Да что ж ты? все разом. Все разом. Как им все делаем? О боже. я люблю тебя теперь, я не знаю, что я сделал. Ладно, Вов, извини за все, да, бросай свои кости, его, пожалуйста. Так, а я хотел собачки оставить. Господи, что с собой нос? Я имею в виду на стульчик сядай, Женя, примарю отсюда, Вова, прошу. Не буду, наверное, до Пасхи готовить. Итак, ребята, все мы знаем, что святое место пусто не бывает. Тем более, что за него проплачено. И поэтому встречаем моим. Да? Пожалуйста. я в прошлый раз с ним в обменник пришел, меня там и накрыли. На этот раз, на да, этот раз. Одна из них настоящая. А ты что ты рассказываешь? И ты сядь. Сказочки. Вот, да. Итак, следующий наш ось, да, тем не менее, встречайте Фетау. Представитель Фетау, Дима, пожалуйста. Здравствуй, Димочка, здравствуй. Mm -hmm. Вот, ты знаешь, я недавно был во Франции, да? И... Что, не веришь? Что? Шо... Ты здесь для фотографии. Ой, это я в спа, да? Ой, видишь? Ой, смельничка, да? Она, кстати, хлебушек пробует. АПК! Mm -hmm. Так вот, я был во Франции, ходил в Мулен-Руж. И ты знаешь, мне очень понравилось выступление. Я ходив, я їм показував ваше виступлення. Їм теж очень понравилось. Вони вам навіть подарочек передали, дивись, он там за колісой. Ну, каже, що передали, то і передав. Да? Оп, лежачик не б'ють, чак я йду. А от мене ще так просто ніхто не уходить, куди? О Господи! Опять колоша! Кулеша! Да это разница! Что? То? А может, это? Можно и то, и это. Ладно, Ирина Юрьева, да? Нам тут сувенир передали с Парижа, И я ее спасу! Раз я принялся все передавать, Галима спасаешь, Пушкин. А уж ты кашлянул? Да не, знаешь, косточка в горлышко попала. Знаешь что? А ну пошли по горам, а ну пошли по я догоню. <свят> Давай! <свят> <свят> Кажется, махач начинается. <свят> ну раз столько свободных мест, да, возьмем представителей сейфа Антона. Ну правильно. Пожалуйста, встречайте. Молодец. Молодец. Правильно. Так вот, прекрасно сыграл, сыграл изумительная роль, да? И вот ты побрился на лысо, да? Скажи честно, это для того, чтобы вжиться в образ, да? Или все-таки у тебя вши? Ведущий, что вы имеете? Какие вши? я же сказал, она вообще с тобой в одном корпусе. Да я тебе за... такой корпус. Антон, Антон, ну представь, ну что ты обижаешься? Присаживайся. Вот, например, Саша Меркуша. Человек вообще ни на что не обижается. Да, бездарь. Да, дундук. Да, дурак. Ай, ты ты, эй? Ну, ну, согласен, то главное палочку не перегнуть, да? Вот. И раз уже пошла тема вот таких вот людях, которые играют такие роли, встречаем Сашу с Фисита, да? Вот, пожалуйста. ФИСИТ не отпускает, да? ФМ, вы там в аэропорту в своем человечка с собачкой показывали? Вы прошли с порядом висит, что тогда найдете? нічого. Да? Саш, ти все-таки вернись. А то що ти пройшов мимо? Бо що я й для тебе подарочек з Франції привіз. Да? Ось, дивись. Завість називається. Нічого хорошо виступати. Це на Васильцеву передаш. А для тебе там от чемоданчик ліщей. Іди давай. Та так. Ладно, господь з тобою. І так, а тим не мені, ми вже ждемо нашого наступного гостя. Представителя из ФЭПа, пожалуйста. Видишь, Кирюш, это тебе уже не только боец, да? <�грая> Присаживайтесь, да? Э, итак, э, Кирилл, Оля, что-то не то, да? Итак, Кирилл, Оля. Извиняюсь, мне чуть-чуть неудобно со словами. Давайте вы. Спасибо. Итак, Оля, Кирилл. Да ладно, что Итак, ребят, Вот тема вам на следующую студбу. Покажи 300 спартанцев. Сразу объясню почему. Шут, когда вы на сцену выходите, у вас как будто реально 300 с вашей корягой. А мы все вместе, все факультеты, как объединенный Карфаген. Извините, пожалуйста, господин ведущий, э, но я как историк э, могу вас заверить, что в партах с карфагеном воевать не могла. Закрой рот, пожалуйста. Вот четко мне вежливая тоже, пожалуйста, сказал. да? Слышь, ты, вежливость, может ты расскажешь, как нам бум ставить еще, а? Олечка, ну, ну что вы заводитесь? Я и вам подарочки привез, ось. Привез, Кирюш, это тебе, угадай, что это. Разворачивай, показывай всем. ну вы все постоянно обижаетесь? ну выходите сюда все. Давайте со мы по чуть-чуть разберемся, да? Вот, Кирилл, что тебе не нравится с Динамо? Динамо лучший клуб Украины. Ну, после Шахтера. Согласен, спорно. Спорно, согласен. Динамо даже Барселону недавно выигрывала да, 4-0. Да, ну да. и что, что это было в 98-м? Без разницы. Давай, Пушкин. Что за проблема со спящим юристом? Это претензии к фиситу. Чего на таких юристов выпускают? А ты пойди умыйся, что ты спишь постоянно. Ребята, а, кстати, она. Мы уже который год слышим отборный юмор. Трактор поле. Трактор на поле. Фролов, ты можешь не нагнетать. Без звука лучше. Так что, ребята, все мы не без греха. Так что давайте все вместе возьмем и обнимемся, правильно? Ну ладно, вы хоть обнимитесь. Ребята, мы будем уже заканчивать, да? Скоро узнаем остальных победителей. И на этом мы заканчиваем. Встретимся ровно через год. Рик, до побачення.